in a febrile state, discharged 14th March. She didn't leave, certainly not after so few days, no. June 22nd, 1939, readmitted, once more the patient shows rapid improvement. Discharged 2nd July. 1st August 1941, umpteenth admission due to agitation, discharged 27th August. She came and went, stayed there only for short periods, but I remember her always with me. What's happening? 4th March 1942. Here once more, the same situation. 8th March. Compared with previous admissions, the patient seems depressed even after a few days, although she bears herself well and is attentive. Discharged 25th March. 2nd April. The patient is distracted and apathetic. Her husband brought her because she doesn't eat, doctor. Sleeps all the time. I'm so worried, doctor. You know her. You can help her. 6th April. Tuberculosis. Patient transferred to Maragliano Pavilion in isolation. 3rd May 1942. Death due to tuberculosis. About 8:30. Is Amara dead? Poor dear friend. I wasn't even able to say goodbye to you. Enclosed is a manuscript written by the patient, probably delirium. I'm dying, I know it. I'm losing lots of blood, also internally. It's strange, since I came back in here, I can't think of anything other than that little girl with her sad eyes, her desperation. I only saw her for a short time, true, but she remains in my heart. Will she still be here? I hope to God not. I hope she's better and her mother's taken her home. My memories don't correspond. What's the point of this? Perhaps my memory is deceiving me. The things are not as I remember, as I see them. But she said she liked me. Really, I can't understand it. I just want to say goodbye to her for the last time. I never even said goodbye to her. Так, показывают нам заставочку. Амара погибла. I wish to feel things again. Pain, passion. Once again feel the tears wetting my face. Remember to have lived. Теперь, наверное, надо отправиться на кладбище. Попрощаться с Амарой. Я, правда, так и не понял, кто это такая Амара. Еще... Ух ты, появилась просто перед кладбищем. Глава 12. Странно то, что субтитры пропали. Либо еще один пациент это Амара, либо, может быть, медсестра, она там была. Вкратце, она всегда была с ней, но по истории ее то выписывали, то вписывали обратно. Она умерла, потеряла много крови, она осталась в сердце главной героини и в конце говорит, что память ее подводит. И не понимает, хочет сказать ей прощай, походу. Так, вкратце, Игорь Поксер написал нам все, что было в диалоге. Да я думаю, нет смысла сейчас Рагнир перезапускать. Тут уже концовочка близкая. Sure, сейчас нам нужно гробик Амары найти. Значит, тоже еще одна была психбольница, ее подруга. Тут получается такой этап игры, где, конечно, перевод по-любому нужен. These crosses are nameless. How will we ever know whose they are? Да, кстати, обратите внимание, на надгробиях не написано. И она говорит, как я догадаюсь вообще, где Амара-то здесь? No names here. Amara no longer exists. Perhaps she never really existed. Нет, I myself was already dead. Why go on living? Let's put an end to it. I want to leave something written. I want to apologize for the suffering I have caused. Говорит, может быть, Амара никогда не существовала? О, боже мой.
Интрига. Что тут думать, копать в поисках лопаты, да? Подозрительно, какой-то крестик здесь. Растет. Так, ну хорошо, вернемся на кладбище. Тут главная фишка игры — никогда не уходить оттуда, куда пришел. А если уходить, то аккуратно. Иначе можно заблудиться и не понять, что делать. Давай подойдем к катафалку, попробуем. Может быть, там гробик. Странно, здесь вот наводится на это надгробие. Но не реагирует никак на нажатие. Бедняжка, главная героиня. Бегает здесь, прокликивает по крестикам. Здесь нажимается, но ничего не происходит. Да вроде бы свежий никакой нет. Давай повнимательнее посмотрим. Солнце еще такое ярко-красное. Но на этой стороне точно ничего нет. В церкви что-то типа списка должно быть или схема. Нет, здесь у нас только свечи. В этой игре не все так просто, как кажется. Нет, здесь ничего нет. Свечи, свечи, свечи. Могилка, нет? Без травы. До этого по психушке ходили, сейчас по кладбищу. Жить как. Походу, ближе к концу игры разработчики немного расслабились. Вначале более-менее интенсивное прохождение было. А здесь они добавили каких-то мелких деталей, которые хрен заметишь.
Эту тачку надо взломать. Единственное, на что реагирует курсор, это вот на это надгробие. Ну, по крайней мере, появляется кружочек. Они просто сами забыли, о чем игра. Чего колеса нет у машины? What the fuck? О! Еще одна могилка, на которую курсор реагирует. Крестик мне здесь проверять. Что за звук? Что за звук? Вы тоже это слышите? Надо понять только откуда. Так где он? Все время с левой стороны. Сходим с ума. Ну-ка, воспользуемся помощью друга. Аш! The reception's in the entrance hall. There I'll find pen and paper to write. Так, какую-то бумагу нужно найти для того, чтобы написать на ресепшене. А где здесь ресепшн? Звук-то. То есть получается выходить, наверное, нужно с кладбища вообще. То есть как бы пришли и ушли. Обойди кладбище вокруг, пойдем. Попробую к воротам подойти, мы сможем проделать что-нибудь. Здесь она просто появилась возле кладбища. Как обратно в психушку вернуться, непонятно. Валдес, привет. Долгожданный узор ковров на YouTube в записи. Вчерашний грудь. I always wanted to eradicate what I used to do, but I just kept on doing it again and again. Так, вроде, значит, я на верном пути, раз она что-то здесь сболтнула. Что-то тут не похоже на ресепшн. Пойдем, значит, обратно. Куда-нибудь да наверх. Пордец. I kept on making mistakes, destroying my life and that of the people close to me. My soul was rotting in a state of sin. Выращивание вообще.
лечебные зелья и травы делаем. Life has been one continuous error. I'm so ashamed of what I've done. I lost control and couldn't stop myself. A victim of rage and lust. Вот музяка пошла. Мне кажется, это концовочка, ребят. Те, кого она знала, погибли. Мам, don't come to collect me. I beg you. Всех она подвела. I deserve to be in this place. It's my only chance. И вот оно, самое начало игры. But I'm not courageous enough to keep on living. На лошадке нам надо покататься в конце. Нет, не надо. Not like this. Возвращаемся обратно в психушку. Что-то он там грустно рассказал нам. Not with this shame, which wears me out every damn day. Not with this anxiety, which transforms everything into fear. Not like this. But I'll never change, Mother, never. Let me die, but don't suffer for me. Что ты здесь сделал? Она будто уже прощается. Не, ну это концовочка, там же погибла эта женщина какая-то на кладбище. После кладбища нужно было идти на ресепшн. Вот я сейчас иду на ресепшн. То есть все правильно. Фури даби. I can't. Наупона. Что, у нас ножницы сейчас все воткнешь, что ли, довольно? За живот схватилась. Кровь у нее идет. Ох, мазафака, куда она эти ножницы воткнула. А почему я про ножницы подумал? Не знаю. Я подумал, со стола она возьмет ножницы. Оказывается, все время при прохождении игры у нее ножницы там. Очередной вынос мозга в концовочке. Можете потанцовывать. О, нормально. Марк Твен заходит отличненько просто. Подпевайте, ребят. Итальянский знает. Что там? Кола элементария. Запись, ребят, будет на ютубчике. Пощелкайте, полистайте, посмотрите, что здесь вкратце было. Помогите. Может быть, она пела в хоре?
До того, как сошла с ума. И это она поет фоном. Получила медаль за это, не свихнулась. Воткнула себе в самое место ножницы. Зачем она себе ножницы туда воткнула? Все это был сон девочки, Инзорин говорит, перед первым днем в школе. Она боялась туда идти, сошла с ума. О май гад. Что за скрежет здесь? Почему так громко скрежется? Эта игра посвящена 1 сентября. Ох, руки торчат. Ну вот элементы хоррора пошли. Хоррор от слова хор. То есть, а может она сама своего ребенка убила? What the fuck? Какие-то детские рисунки здесь. Обои такие цветастые. Девочка, я кролик. Один из 17, а я же прошел там рисунки эти. Что за мыща, кролик гоняться будет? What the fuck? Рисунок номер 2. А девочка ее дал. Либо она еще в школе свихнулась. Вот этого парня я комментировать слева вообще не буду. Что это так? А справа не знаю, кролик какой-то зеленый. Да, упорье number 2. Воспоминания из детства девочки, как она с человеком-муравьем познакомилась. If he's not there, you've got reason to be afraid. Там человек-муравей так кричит или нет? Что это? Хрипение, шипение такие. Вниз или вверх? Пойдем вниз. Найдешь зеркало, оно есть сиреневое. Это будет жутко. Здесь она играет со своей куклой. Ну ты почти угадал, значит, смотри, у нее лицо какое. 5 из 17. Может быть, она вылечится в конце, хотя вряд ли. Опять же, на реальных событиях, ребят, игра основана, не забываем. С этой девочкой все это происходило на самом деле. В 42-м году. Привлечение к психушке. Мистер Олафрил так хорош. Я плохо, потому что я не kind. По-моему, это доктор, который лечил, или нет? Да, ужас. Слились они воедино. И обрели истинную силу темного воина преисподней.
Ох, а что темнеет-то так? Ой, ой, ой-ой-ой. Экран потемнел. What the fuck? Почему темный экран? What's happened? What kind of place is this? Maybe I'm dead. Русский, кстати. I can't see any light. Субтитры вернулись. I might be dead. Ура! I can't get up. What's going on here? What's happening to me? Стоп, или это самое начало? What the fuck? There's no one here. Yet these noises. God, my head is killing me. I can't keep my eyes open. What the fuck? Почему нам с самого начала показывают? А, смотрите, продолжаем с этой комнаты. Ух ты! Сейчас мы узнаем, что же на самом деле с этой маленькой девочкой было. Забрали ее две какие-то медсестры. Уложили на каталку. Как громко. Может, на всякий пожарный звучок потише сделать. Сейчас заряд кто-нибудь. Кого-то насилуют еще. Судя по звуку. Доброй ночи. Да-да-да. Куда-то ее повезли на каталке на это. Куда вы ее везете-то? Что за звуки? Самое страшное, так лежать и не видеть, что по сторонам. Так, в лифт, лифт. Лифт знакомый. Поедем, значит, на второй этаж. Или нет? Или да? Проход на то. Но это мы сейчас в 42-м году, как я понимаю. Когда здесь еще работал. Кто-нибудь мне ответит, куда меня везут? Ну, не меня, а героиню. Куда ее везут? Задира, привет. Ну, как видишь. Дела отлично. Зорин в тему написал, да. Голос такой. Welcome to Black Mesa, мистер Фрид. Что-то громко. Чайник закипал. Судя по звуку. Глава 14. И отвезли ее в эту комнатку, хорошо. My medical file again. I don't want to know. I don't want to know anymore. There's only confusion. There were some who had scarcely seen me and thought they knew me and understood what was happening to me and could decide about my life. Так, снова медицинский файл, который она не захотела читать. Говорит, ничего не хочу знать. Не хочу читать это снова. Получается, я в недостроенной части психушки, либо в разрушенной, но я здесь точно не был. Может быть, зря я так быстро вышел. Пойдем подробнее посмотрим. На всякий пожарный.
Фонарик отобрали, нет фонарика. Много-много кирпичей. Интригует. Что же здесь нас ждет? Так у него же ножницы там еще были промеж булок. Как она вообще перемещается, если она ножниц? Может, ее проглючило? И не было никаких ножниц. Почему она здесь еще медленнее двигается, чем до этого? 100-500 вопросов. Ни одного ответа. Может быть, в прошлой жизни она гастарбайтером была? Какие-то пленки. Сейчас будем смотреть кинцо. You can't always cry, and people laugh when they are afraid, don't they? It happened to you, not to me, better so. In short, they do that, to show that they're happy. You oughtn't to be offended, because it's true, and deep down it's just like having pity, so to speak. But then you think about yourself, and so you laugh to say that it's okay. Everything will get better, that it's all shit. It's all shit, this place. You're not trying to tell me that it's not true, right? An intelligent person, educated, not like me. And if I can see that it's a load of shit, just imagine how much better you understand. No, come on. No, I feel fine here, you know? After all, I can do anything I want or say anything I want. No, come on, I feel fine here, you know? After all, I can do anything I want or say anything I want. Так, что-то нам здесь долго и подробно она про смех рассказывала, как я понимаю. 08, привет. Шерский, думаешь, последствия развлекушек с ножницами, поэтому медленно передвигается? Может быть. Интересно, это реально запись была или озвучена просто? Ну-ка, теперь кинцо. Показывает дверь. Дверь открывается и вот как раз ее вывозит. Или нет? Нет. Жуть какая. Это вот и есть, наверное, главная героиня. Или другая какая больная. What the fuck? Сейчас покажут, как ножницы втыкать будет. Ну, наверное, потому что она психованная 08. Поэтому по два раза повторяет. Типа, что с нее все смеялись, что она не такая, как все. Жить. Так, и чей-то кабинет? Тор. Что за Тор? Директора. Кабинет директора.
директора и без директора. Потом говорила, что ей здесь хорошо, она делает, что хочет, говорит, как хочет. Типа нравится ей психушки, телеграмма. 28 августа 1942. Мы hereby communicate the death of Ada T, mother of Renee T, our patient in your institution. No known relative. Sincerely yours, Onofrio P. I've nobody left in the world. Nobody at all. Solitude is very strange. It muffles everything, slows it down. It's an endless scream which doesn't emit any sound. A silent shout. I can't stop looking at myself. I will never leave this place. There's nobody for me out there. These walls have become my skin, and the wretched desperation within them is my soul without a voice. Here, nobody weeps anymore. How I would love to feel life, desperation, anger. I've stopped dreaming, daydreaming, maybe even thinking. I've lived in a reality which has corroded me, depriving me of everything, even of my capacity to feel pain. Так, хорошо, что она там грустно нам снова рассказала. Так, а куда теперь? Какой вид красивый. Зелень. По-моему, она еще медленнее стала передвигаться. Совсем уже поникла девочка. Может быть, наверх залезет. Лифт вызвать нельзя. А здесь тоже закрыто. Жесть как. К чему вот это медленное путешествие здесь? О! И открылись перед ней все двери. Еще медленнее передвигается надо. What the fuck? То есть потихоньку она погибает. Еще медленнее передвигается. Вы издеваетесь, что ли? Может, это новая фишка? Удлиняет геймплей просто прохождение, ребят. Миллиард часов прохождения. Шесть. Почему она так ходит медленно? И ведь если не сюда, то нужно обратно возвращаться будет. Новая малыха, убегай отсюда, убегай, открывай. Нет, не сюда, но возвращаемся обратно. Как она бегает просто. Ух, с ветерком. Может быть, как-то вынуть эти ножницы можно, которые у нее там торчат. Я очень надеюсь, что мне сюда. Представляете, если не сюда, это нужно будет разворачиваться и идти обратно. Ноль восемь подсказывает купить маунта. Голды пока нет.
Нужно еще 7 призраков убить, нафармить голды, и можно будет маунт купить. Тогда малышка сможет быстро перемещаться. Серьезно. Не сюда. Здрасте. Просто. Это надо такой ход в игре придумать. Для чего? Для чего они сделали это медленное перемещение? В нашей игре 28 тысяч часов геймплея. Невероятное приключение. С ножницами. Не буду говорить где. Ох, мазафака. Ну хорошо. Может, она стареет уже со временем. И поэтому медленно так двигается. Аж не работает. Хренушки. Рагнир уже использовали подсказку. Аж не работает. 5 мая 1943. She eats and speaks, is orientated in space and time, therapy suspended, 3rd December. She asks, reasonably, if she can leave the hospital. Evaluate patient for 6 months. 2nd May, 1944. Discharge denied, despite favorable psychiatric opinion. Patient has no home or means of support. 4th May. The reasons why discharge is impossible are explained, and in this manner, Renee learns of her mother's death. 2 years after the fact. 5th May. During the night, she tried to kill herself by hanging herself with a sheet, saved by the nurses. Restrained to her bed, she once more tries to kill herself by suffocation. It is decided to perform a transorbital lobotomy. Я что-то посмешил этот комментарий, пока она здесь диалог болтала. Супа, ход. Ну, надеюсь, я близок уже к финалу. Супа, ход. В конце истории просто, на самом деле. Надпись такая моргать будет по центру экрана. Ох, жуть. Супа, ход. Поэтому, наверное, все так медленно обусловлено. Так, все, собрались, идем дальше. Вернее, ползем дальше. Стоп. Смотрите, а здесь больничка целая, как ни в чем не бывало. То есть она опять, что ли, в прошлое переместилась? Блин, очередной закон подлости. То есть перед тем, как зайти в это здание, я в 3 неверных направлениях, в 2 неверных успел сходить. И сейчас получается то же самое. Да вы издеваетесь, что ли? Пустите меня куда-нибудь. Да, кстати, Зорин, все. Дряблых сиськ мы уже, наверное, не увидим. Разработчики посчитали, что этого, мол, хватит. О, стол какой-то. Вот здесь ее и оперировали, наверное. Не, он довольно-таки симпатично здесь выглядел, когда больничка работала. Чего ей так не нравилось здесь? Да вроде бы никого, кроме нас, в этой больничке нет. Я не думаю, что кто-то здесь параллельно еще перемещается.
Как же она медленно ходит. Выглянула во дворик и пошла обратно, потому что тут ничего нету. Зачем я тогда сюда заходил, в этот коридор? Глава 15. Сколько здесь глав? Представляете, здесь 93 главы. Ух, жесть. Так, просьба детей отойти от экранов. Здесь какой-то жуть. Очередную на ночь глядя показывает на белом фоне. Как делается лоботомия? Ох, искать. И все это на тишине. Ой, нам сейчас прям операцию покажут. Ну, хоть на титьку дает посмотреть. А, жесть. Ну ладно. Она одним единственным глазом моргает тут. И туда сейчас ей штырь засунут. Это другое, это носотомия, носомозготомия. А ножницы, может, да, на самом деле, Мазорин говорит, ножницы вынимать. А почему они все молчат? Вы же должны советоваться как-то. Жесть, а у меня пугает. Че так пялит? Палит, точнее. Жесть. На тишине просто слышно дыхание. О, показывает героиню. Аллилуйя, братья. Без глаз она. Смотрите, next-gen графика. Даже пот видно. Ничего себе. Ничего себе. За доктора. За доктора будем сами себя сейчас оперировать. Сейчас оперировать. Ой, же. А что у него глаза красные? Нет, не красные. Мазафака. Не-не-не. Ой, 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 а вот и лоботомия. Крис Эванс. Через уголок глаза. Как ты и сказал, жесть. Ой-ой-ой. Ребята, слезы. Да вы издеваетесь, что ли? Да ну нафиг. Как я усну сегодня? Что за игры нынче делают? Либо говно не оптимизировано, либо вот жесть такая. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Еще голанграфон навернули-то здесь. Хороший. Вот и все. 10th of June, 1944. А это доктор, наверное, говорит. Operation successful. 1944. 42 год. Ой, 44-й. Motor coordination capacity reduced, but she's improving. Transfer to the Tranquil Department in the care of Dr. B. 25th of October. Continues to talk about Amara and her doll, Charlotte. The disturbances of motor capacity show slight signs of improvement. Difficulty walking, not capable of riding. And the nurses report that they have to help her dress, wash, and feed herself.
In the summer of 1944, Renee was transferred back into my department. Aware of little, indifferent, hardly ever spoke. One day, she said, "When I find the courage to look at myself in the mirror, I see a young face which has aged and looks at me full of fear." She is a woman now who has changed profoundly compared to the girl that I had under my care several years ago. Only the sadness of her gaze and her intelligence are unchanged. She's so young, just 23 years old, but is lacking all vitality. Perhaps her condition may improve, but probably not. Her life has been thrown away. And nobody did a thing to try to avoid this. Вот, походу, и все, ребят. Было бы забавно, если бы еще ножницы свисали сейчас у меня. Жесткая чамзяк, прикольно. Не, ну как ничего не понятно? Все понятно. С 16 лет девочка лечилась в этой лечебнице в течение протяжении 2 лет. Вкратце нам рассказали, чем она тут занималась, как она это видела и как это врачи это видели. В итоге не смогли вылечить, сделали лоботомию. И все, и она сидит на лавочке тихо и спокойно. Но во второй половине игры, где-то ближе к концу, конечно, да, русский язык необходим, там много очень. Подробная информация на ней выливается. В целом, добротненько. Не скажу, что шедевр, но говнецом тоже назвать не могу. Город Света. Вот такая вот история. С голыми старухами. С ножницами в гениталиях. С девочками в душе. С большим негром-медбратом. Что у нас тут еще было? С лоботомией, прям подробные. С жуткими-жуткими артами на стенах по поводу всяких операций. С мини-мультиками-заставочками, с неплохой рисовкой. Ну вот как-то так. Такая вот игра. Еще надпись в коне. В конце спасибо, что поиграли в нашу шедевральную игру. Какие-то коротенькие у них титры были. Четыре часа 18 минут. Ну, где-то еще перерыв там был. Да, где-то 4 часа пройдено. Получается. Что, пасхалочки не будет никакой после титров? Нет. Просто перекинуло в менюшку. В целом прикольно, но русский язык по-любому нужен. На английском не проходите, а так, как некое разнообразие, на любителя игра. Дети, наверное, не советовал бы играть, а так, да хрен его знает, ребят. Лучше, наверное, прохождение посмотреть, чем самому проходить. На жутких моментах перематывать. Ну вот и все. На этом стрим завершается. Забегайте завтра. Не знаю, что завтра на стриме будет. Но и сегодня я не знал, что эту игру проходить буду. Но прошел. Ладно, ребят, всем удачки и спокойной ночи.